Я самый реабилитованный. Под такой назвой в Бресте отбылся областный конкурс сирот инвалидов по зроку. Город над Богом – пионер у подобных мероприемствах, которые проводятся в рамках месячника «Человек с белым кием». Ведание компьютера, азбуки Брайли, ориентование у просторы и социально-бытовая ориентировка – обовязковые номинации для споборництва. Удельники должны добро приборами, без яких сегодняшнее житие уже тяжко уявить. Померять артериальный тиск и температуру, настроить годинник и вызначить гуки. Мы хотим ну, больше работать с теми людьми, которые в первую очередь кто не обучался в школах для слепых и слабовидящих. То есть, чтобы эти люди были уже более, ну, может быть, не сильно пожилого возраста, хотя и с такими мы работаем. То есть чтобы люди при потере зрения смогли адаптироваться в этой жизни, ну, по минимуму хотя бы обходиться без помощи посторонних людей. Чтобы люди видели, что при потере зрения ну, жизнь не заканчивается на этом и многому можно достичь, можно и работать, я всегда говорю, можно приобретать новые навыки. И себя как бы проверяешь, и узнаешь тоже как другие, и что-то интересное тоже где-то полезное узнаешь. Тут обовязково присутнейший дух с быть першими и мкнуться усе, але головная перемога над самим собой. Отчуть упевненность у своих силах и допомагают подобные конкурсы.